затянуло небо тучами. Пока снега нет и дождя нет, но пасмурно и холодно. Удивление, но сегодня нет машин по Киеву вообще. Смотрите, там чуть-чуть в одном месте. Там всегда пробки. Я тоже тут, наверное, быстро еду. А мы с вами, наверное, здесь на набережной потом прогуляемся. Давно я здесь не была, пройдемся немножко. Красота! Заметает. Ту сторону не сняла, мне позвонили, поэтому я отвлеклась, и я уже замерзла. Блин, чего сегодня шапку такую легкую одела? Ладно, сейчас немножко пробежимся. Вот такой, видите, уже климат у нас. Ладно, с этой стороны идем. С той стороны Днепра. Отвлеклась на звонок, была с телефоном и... Ай, погодка. Снег. Такая скульптура, что я раньше тут не замечала. Красота. Снег, как же это красиво. Снег, это он, даже солнце вышло. Смотрите. Боже, какая прелесть. О, а тут совсем не холодно. Там я на той стороне, такой холод был. Прям продувало. Чего я сразу сюда не пошла? Какая прелесть. Пошла вовнутрь. Здесь такая уютная обстановка. Яблочко, сердечко. Ближе, чтобы на улицу поехать. Так, а мы с вами на природу. Здесь костер. Засыпала тут снежком. Вот такие у нас тут зимние пейзажи. Отражается в Днепре. Красота. Ой, не знаю, я очень, знаете, не важно, какая погода, важно, как ты себя чувствуешь. Надо себе поднимать настроение. Вот сделали такую елочку из прутьев. Красиво? Красиво. Как-то у меня так не запланирована еще прогулочка, но я рада, что вместе с вами гуляем. Видите, мостик присыпало снегом. А здесь такие живые елки. Ой, какое дерево. Здесь уже вышло, здесь уже ветер. Видите, как эти кусты выросли. Опять снег пускается. Опять туча. Кораблик.
Людей нет. Детки только. Какой-то детский праздник. О, такой интересный какой-то снег, как крупа, смотрите, как пшенка. Видите? Смотрите. Вот опять туча надо мной. Пшенка. Вот на фоне елки видно снег. Вот такая погодка. Зима? Класс. Какая прелесть. Смотрите, видимости вообще нет. Офигеть. Смотрите. Я не знаю, что меня больше радует. Снег или елки. Тут видите, какие елочки. Как в лесу. Боже, как же красиво. Вот смотрите тоже на фоне здания снег. Все повыходили на балкончики. Все, сейчас занесет тропинки. Как эта елка смотрится красиво. Боже, какая прелесть. Дорогие друзья, всех с наступающим Рождеством, с Новым годом. Счастье пусть принесет, побольше радостных моментов в жизни, конечно же, путешествий, потому что путешествия нас заряжают, дают нам какие-то особенные эмоции, омолаживают нас, дают радость. Конечно же, море обязательно планируйте. Так что счастье, счастье, счастье всем в новом году. Так что берегите, цените своих близких, родственников. И, конечно же, друг друга поддерживайте, не конфликтуйте, не ссорьтесь, не разрушайте себя. Так что сила каждой семье в дружбе, в поддержке. Все, всем пока, до новых встреч! Как пахнет здесь костром. Смотрите, как красиво елки смотрятся в снегу. Тут посмотрите, какие тоже ели голубые, красивые. Там выросли в ряд. Ну и рядом красавчики дома, конечно. Все заснежено. Смотрите, как красиво. Я еще не завела машину. Ну, у нас понятно, что плюсовая температура. Благо, что 3 полосы. А так тут всегда тянучка. Там же светофор один, светофор другой. Все, туча прошла. Видите, даже солнечно у нас сейчас. Ну, холодно. С вами была Алена Братусь. Буду благодарна, если будете подписываться на мой канал. Ставьте уверенный лайк, и будет вам счастье. Всем мира. И второй половинки желаю, чтобы поодиночке по жизни не идти. Ищите, присматривайте, находите, живите. Как мне одна женщина сказала, я придержала ей дверь, она говорит, пусть вас люблять та цілують. Так что всем желаю, чтобы вас любили та цілували.